Святой Валентин, моли Бога за нас, чтобы мы помнили и никогда не забывали, что Бог – это любовь. Святой Валентин, покровитель любящих сердец, оберегай нас от пламени страстей, от ревности и неверности. Святой Валентин, возлюбленный Богом, научи нас любить и быть любимыми, ибо сказал Господь: любите друг друга. Обращение к Святому Валентину поможет вам обрести счастье в любви, найти своего человека и сыграть свадьбу, или наладить уже существующие отношения, прийти к взаимопониманию и помириться. Молиться Святому Валентину можно как в дни его памяти, 14 февраля и 30 июля, так и в любой другой день, когда вам необходима помощь святого. Святой Валентин почитается как священномученик в католической и православной церквях. Он жил приблизительно во II и в III веке нашей эры на территории современной Италии.